Все мы еще с уроков истории знаем о том, как жили ссыльные в Якутии и какую роль они сыграли в ее историческом пласте. Давайте взглянем на эту тему с другой стороны и рассмотрим то, как они жили до того, как попали в Якутию. Владимир Галактионович Короленко – революционер, который заслужил признание своей правозащитной деятельностью во времена царской и советской власти. В 1877 году Короленко поступил в Горный институт Санкт-Петербурга. В этот период он начал увлекаться литературой. Спустя 2 года своего обучения его исключили по подозрению в революционной деятельности. Начиная с этого времени его отправляли в различные места ссылки все глубже и глубже в Сибирь. В 1881 году он был выслан в Якутскую область, Амгинскую слободу, ныне село Амга. В 1895 он вернулся в Петербург, где был редактором общественно-политического журнала «Русское богатство». Спустя 9 лет своей работы стал главным редактором. Александр Александрович Бестужев – один из самых значимых лиц среди декабристов. Помогал Кондратию Федоровичу Рылееву, одному из руководителей декабристского восстания. Александр Александрович воспитывался в горном корпусе, который позже стал Санкт-Петербургским горным институтом, где обучался Короленко. С 1823 года вместе с Рылеевым издавал альманах «Полярная звезда». В этом альманахе публиковались все передовые представители тогдашней литературы. В 1825 году за участие в заговоре декабристов был отвезен в Шлиссельбургскую крепость, а затем сослан в Якутск. В этой же крепости в 1912 году отбывал наказание Григорий Константинович Орджоникидзе, грузинский революционер-большевик, один из крупнейших руководителей Коммунистической партии Советского Союза и Советского государства. После 3 лет каторги в крепости Орешек он был выслан в Якутск, где работал врачом. Николай Гаврилович Чернышевский – один из самых известных революционеров, идеологов-демократов. Его сочинения оказали влияние на Ленина. Чернышевский отучился в Императорском Санкт-Петербургском университете на историко-филологическом отделении философского факультета. Там же он начал свою литературную деятельность. С сентября 1861 года находился под тайным надзором полиции. Он подозревался в постоянном возбуждении враждебных чувств к правительству и в причастности к пожарам 1862 года в Петербурге. Вследствие этого был арестован и помещен в Петропавловскую крепость. После чего был сослан в Сибирь. Он отбывал свое наказание свыше 20 лет.